Ну, вы сами видели, действительно, в первом тайме до удалений играли достойно, забили мяч, имели еще моменты. Но потом, к сожалению, я, я вообще не хочу говорить за судей, но э, то, что сделал Андрей Ермоленко, наверное, он видел, что его товарищ, товарищ по команде, он лежит и истекает кровью, у него открытая рана. Наверное, это видел и боковой судья, который стоял рядом. Наверное, это видели и футболисты Гингама, но они абсолютно никак на это не прореагировали, а продолжали атаку. Я понимаю, если футболист лежит что-то симулирует. Но если у него открытая рана, у него идет кровь. Это, наверное, я не знаю, это ФРПЛ, как это, как это назвать, если ни судья, никто этого не видит. Я не могу сейчас там упрекать Ермоленко. Да, он сделал грубый фол, я согласен с этим. Но он, наверное, видел, что ему товарищу срочно нужна помощь. Это видели все, за исключением судьи. И... Поведение ЮНЕСА я не могу сейчас судить, потому что я не видел этот момент, я смотрел совсем в другую сторону. Мы разберемся и, конечно, все это разберем. Конечно, если, если добавить о героях, то те ребята, которые остались, мы сказали об этом в раздевалке: вы сейчас выходите за всю команду, за 24 человека. И я очень благодарен, что они бились. Они действительно оборонялись, не было возможности для контратаки, хотя там пытались, но они отдали все что есть на поле, наверное сейчас в раздевалке они даже не не могут пойти в душ, потому что нет сил туда идти, наверное мы все им благодарны, что они восьмером бились против, ну конечно это качественная команда, ну наверное то, что они с первой минуты начали прессинговать, ну я рад, что ребята достаточно уверенно выходили из-под этого прессинга и создавали моменты, опять же то, что я сказал до удаления, до первого удаления, до второго, я думаю, что мы играли очень достойно. И я надеюсь, что ребята запомнят, и мы им напомним с удовольствием, то, как они играли, как они качественно выходили из-под прессинга, как они атаковали. И я, мне, мне лично нравилась игра, то, как она проходила до удаления. Потом, конечно, это было уже действительно геройство, что проявили ребята. К сожалению, плохо. Сидорчука увезли в больницу, у него открытая рана. Я думаю, что там... Достаточно швовно, потому что когда я увидел эту открытую рану, мне плохо стало. лэнс то же самое ходит, хромает. У него очень сильный ушиб, что он не мог продолжать играть. Наверное, это все пока. Я не могу сейчас на это ответить. Он, вы видели, он на поле выходил сейчас хромал, и у него очень сильный ушиб, но э, я могу ответить только за то, что действительно. Как сейчас сказали, да, это произошло, все, эта игра уже ушла. Сейчас это в истории. Да, ребята остались в этой игре действительно героями. Ну все, у нас есть ответная игра, и я уверен, что команда будет гораздо злее. И мы сильно подготовимся к этой игре. И я уверен, дадим бойгингам. Ожидаю нашей победы.